Я начну со статистики. 1 июня у нас открылся купальный сезон. Хочу сказать о том, что в прошлом году за весь 2013 год у нас спасена жизнь 61 человека по нашей области. К сожалению, за этот же период времени погибло 102 человека, из них 15 детей. Это страшные цифры. В этом году уже с начала года спасено 11 человек. К сожалению, погибло 22 человека, из них один ребенок. Поэтому такие мероприятия необходимы. Это в первую очередь выучка нашим спасателям, организация взаимодействия между спасателями и волонтерами. Это нужно для, того, для, нашей общей работы. И пользуясь случаем, хочу еще раз обратиться к гражданам нашей области в том, что если отдыхать, отдыхайте безопасно. Да, у нас постоянно в работе находится 32 человека волонтеров, которые готовы в любую минуту выехать на любую ситуацию, оказать помощь. В том числе, как сегодня вы видели, они были задействованы и на учениях, и на проведении профилактической работы среди отдыхающих. Гражданин, когда видит человека в форме, у него совершенно другая реакция. Когда видит такого же человека, как он сам, который доступно нормальным языком, объясняет правила безопасности, это гораздо эффективнее, чем, допустим, использование моих же сотрудников.